Продовжуємо бесіди вічне на телеканалі Брудана. У нас у студії протерей Олександр Горовенко, отець Олександр, я вас вітаю. Ми продовжуємо з вами наші літературні студії. Я знаю, що ви сьогодні вирішили змінити письменника, про котрого ми поговоримо. Хто це буде? Да, святителя Ніколая Сербського ми оставимо, тому що ну, наша цель не розібрати повністю труди того чи нового чоловіка, а заінтересувати аудиторію, щоб вони. может, кто-то что-то новое для себя найдет. И сегодня хочу взять нашего земляка Николая Васильевича Гоголя, который очень много потрудился в литературе, который был сам по себе очень глубоким человеком. И, естественно, то, что он написал, оно имеет большой смысл для нас. И будем дальше говорить о нем и о том, что он говорил сам, что он говорил через своих героев, которые, которых он создавал, будем пытаться взять какой-то положительный пример для себя с сочинений Гоголя. Но сегодня мы разберем некоторые аспекты его личности. Первое, что бросается в глаза, это то, что Гоголь прожил, в принципе, довольно мало, 43 года. И это тот момент, который заставляет задумываться человека современного, которому всего мало, и времени мало, и Жизни мало и обстоятельств мало. И если подумать, что 40 лет – это, в принципе, ну, обычный мужчина с небольшими достижениями. Но вот Николай Гоголь, он смог за свои 40 лет потрудиться очень много, оставил после себя очень большой след. Это должно быть для нас назиданием в том, что сколько бы ни было лет, сколько бы ни оставалось лет, что в любое время человек может начать. Но если не сначала, то может начать с тем, с оглядкой на Гоголя, что вот у Гоголя за малый срок, ну, 20 лет жизни мы вычеркиваем, то есть за 20 лет человек смог ну, не столько создать себе имя, поскольку у него не было этой цели, но он смог достичь очень многого и оставил огромный положительный пример после себя. То есть если человеку сейчас 50, и он думает, я же ничего не достиг в жизни, и ничего у меня не получилось, то... Вспоминаем Гоголя и начинаем жить сначала, начинаем приносить какие-то результаты, помня, что не длиной жизни измеряется польза человеческого существования. Это нам доказал Гоголь. Тут, наверное, треба обратить внимание и на то, как сам он жил, на то, чем он интересовался, как он проводил свои буденные дни, свои святковые дни. В своей жизни он много пытался, многого желал, многого хотел. И необходимо понимать, что очень многое у него не получалось. много ему не давалось. Высочайшие его произведения, самые такие известные на слуху, как «Мертвые души» и «Ревизор», идеи эти Гоголю подкинул Пушкин. То есть это не сама задумка Гоголя. То есть он умел проигрывать в своей жизни. Он хотел одно время занимать должность заведующего кафедрой истории. Он пытался в історії в преподавательстве продвигаться, но як он нам не этим, хотя есть несколько трудов історичні теми по что-то писав. Лекції його я знаю блискучими настільки, що і Пушкін від них про них залишив свої відгуки, і навіть говорят, студенти його виносили на руках після лекцій. Так їм їм подобалося те, що да, року, но Сам Гугл сказав, що його хватило тільки на несколько лекцій, і он. Второй момент, о чем я хочу сказать, он умел ставить себе верную оценку и не носиться своим трудом. Он честно сказал, что вот да, несколько лекций у меня получилось отличными, но дальше нет багажа, дальше нет знаний, чтобы вот продолжать эти лекции систематически и наполнять человеческие умы вот знанием именно по истории. И вот второй момент, о котором я хочу сказать, это тот человек, который начал свой литературный путь и закончил тем, что он сжигал свои произведения. Если кто-то из нас что-то творил, кто-то какую-то песенку написал, кто-то какое-то стихотворение написал, кто-то какую-то повесть, попробуйте вот сейчас взять листок А4, даже два листка А4, и написать свои какие-то размышления по поводу, ну, скажем, любви в раннем возрасте или тоски ос осенней порой. И вот такие размышления человеческие. Или написать какое-то стихотворение, написать какую-то песню, что-то сделать то, чего не было. И вот когда напишите, полюбуйтесь этим день-два. Оно чем больше читаешь, чем больше самому нравится, что ты написал. Три, а через неделю это все взять и сжечь насколько человек привык носиться, я здесь заметала, но вот в школе все слышали крик mm -hmm. женщины, которые убирает или где-либо, что я здесь помыла, куда пошел. Mm -hmm. То есть мы носимся своим трудом, это законная как бы претензия, что вот я убирала, я мыла посуду, что вы опять взяли все миски и разложили по столам. Это законная претензия человека, который приложил труд к тому или иному делу, но вот Гоголь в этом плане нам является примером, который умел ставить крест на своих же делах, на своей работе и умел зажигать свои сочинения. Хороший, нехороший этот поступок. Но первый там Ганс Кюхельгартен, кажется, ну, откровенно говоря, было провальное сочинение, и поэтому о нем жалости нет. Вот второй том «Мертвых душ», ну, то, что нам осталось, несколько глав, он как бы имеет место быть, и, наверное, где-то жалко, что он сжег вот это свое сочинение. Тем не менее, вот сам поступок великого человека, который много он приложил к этому труду, взял и сжег, потому что, во-первых, ему там священник посоветовал, что это плохое продолжение для мертвых душ. Прав был священник или не прав, мы не будем разбирать, но вот сам поступок Гоголя, он заслуживает очень многого. Как мы любим носиться своим собственным трудом, и как мы его любим, и сделаем своего собственного труда идола. У японцев есть такая традиция, они в жаркий летний день выходят и рисуют иероглифы на асфальте водой. Вот нарисовал, сколько нам? Три секунды, и высохло все. И это учит этих мудрых людей, что вот что бы ты ни делал, оно рано или поздно исчезнет. Есть вещи незыблемые, а есть то, что вот, ну, не будет тебя три дня на рабочем месте, все изменится, все станет совершенно по-другому, а когда туда придет другой человек, то о тебе забудут в течение месяца. И японцы вот настолько мудры, что умеют делать подобные вещи. Казалось бы, какой смысл тратить обеденное время между работой и работой на то, чтобы рисовать иероглифы, которые исчезнут? А вот они понимают зыбкость бытия и учат себя не носиться с тем, что вот это же я сделал, это я к этому руку приложил, время приложил, потерял себя. Возможно, тому Гоголь так чинил, что он намагався доторкнуться до того, что и вечным. Да? Мы знаем, что он очень любил Рим, Яке називають вічним містом, ми знаємо, що він подорожував до святих місць, до святої землі бував там, і, можливо, доторкнувшись до якихось таких і творів мистецтва, і святинь, які є вічними, він оцінював себе по заслугам. Тут, навіть ні сколько по заслугам, да, він дуже любив Італію, називав її Моя Італія. Он, я думаю, очень серйозно відносився і, навірно, перший із писателя, который понял и очень жалел о том, что его персонажи, которые создал он, они начали жить своей отдельной жизнью. Здесь перекликается басня Крылова, писатель и разбойник когда под разбойником огонь угасал в аду, угу. а под писателем разгорялся, потому что те дела злые, которые делал разбойник, они Постепенно исчезли из памяти людей те люди, которые он убивал, грабил, как-то тем или иным способом обижал, они отходили виной мир, а идеи, которые писал человек с пером в руке, они продолжали жить без него. И Гоголь это понимал, и он в конце жизни очень переживал по поводу, что там, Манила коробочка это, эти персонажи начали жить своей собственной жизнью, и люди а, да, да обычные люди начали подражать вот э, персонажам, которые вначале начали свою жизнь просто в голове у Гоголя, и он предполагал такое развитие того, что он напишет, и, наверное, поэтому так безжалостно поступал со своим трудом. Я думаю, ни одна сотня или тысяча людей пожалела о том, что Гоголь вот сделал это, но предполагая, что то, что он написал, не принесет людям пользы, он переступил через себя, через свои усилия, через свой труд. И вот сделал такой большой поступок, сжег свое творение. Следующий момент, который, которым известен Гоголь, он первый человек, который из писателей обратил внимание глубокое на литургию. Благодаря Гоголю литургию стали называть именно литургией, потому что до этого она была обедня, по времени совершения этой службы в храме. Он первый написал размышления на литургии, на таинство. И ему принадлежат удивительные слова. Он говорит, что если до сих пор люди не едят друг друга, это только потому, что совершается литургия, потому что служится литургия в храмах, поэтому существует мир, поэтому люди не озверели в конец. И он из писателей, таких известных, первый, кто обратил внимание, наверное, глубже всех нырнул вот в эту тему. Скажем так, Достоевский – это уже продолжение Гоголя, который начал разбирать уже Библию, начал разбирать Евангелие, Новый Завет, а вот на саму службу, на саму, самую главную службу церковную, на литургию обратил внимание именно Гоголь. И последний момент, который хочется сказать о Гоголе, это тот человек, за которого мы можем и должны молиться. Каждый из нас может сказать: упокой Господи, душу раба твоего Николая. Потому что так получилось, что много апокрифов в советское время родилось от того, что переворачивался Гоголь в гробу или не переворачивался. Mm -hmm. Был литургический сон или не был. Это все неправда. Умер он как христианин, был погребен на Даниловом кладбище. И никаких вот тех обстоятельств ужасных, которые любили описывать приписывать жизни Гоголя, вернее, обстоятельства после смерти Гоголя, их не существовало. Это христианин, за которого мы должны молиться. Это тот человек, который родился христианином, жил как мог христианином, даже был момент, когда он пытался уйти в монастырь. И это тот человек, которому мы должны быть благодарными. А лучшая благодарность для усопших – это молитва о них. И поэтому, если Предыдущий писатель был святой Николай Сербский. Ему мы могли молиться, открывая его книгу, что святитель Николай, умудри научи. Покажи мне те слова, которые должны отразиться в моем сердце. То, открывая мертвые души, мы можем и должны говорить, упокой Господи, раба его Николая. А он там с благодарностью посмотрит на нас и скажет, ну, давай с Богом что-то поймешь. Ну, ты бишь еще, Микола Васильевич, наш земляк. И, думаю, наши глядачі з задоволенням поринуть у його літературні твори. Дякую вам. Вместе с ними ми, ангели